Всем привет! Сегодня 27 октября 2020 года. На улице сегодня очень холодно, местами лежит снег. Зашел только что с улицы, надо сказать, изрядно подморозило уже. Вот, надеюсь, не будет уже таять. Как было в выходные, снег выпал и растаял, была такая каша. На небе виднеются просветы небольшие сквозь пасмурные тучи. -3 и ветер северный. Всем хорошего дня.